Здорово! Бандеры. Здорово! Здорово! Как дела вас? Вот? Ну, вообще хотелось бы, чтобы маску сняли, ну а так нормально. Ну, вообще, смотри, маску твою твоя мама надевала, поэтому, как бы, не буду ее снимать, понимаешь. Ну, за правду начать рулетки нужно, чтобы было видно лицо. А если маска, то извините, это не годится. кидай жалобу, кидай жалобу. Зачем? Я все равно добьюсь своего. Что, а что вы хотите добиться? Чтобы вы сняли маску, мы продолжим разговор. А, ну добивайтесь, я жду. Если промотаешь, ты лох. Ну это только детские забавы. Ну, это не детские забавы. Ну вы сами как ребенок себя ведете. Мать твоя тоже в постели как ребенок себя ведет, понимаешь? Ну вот даже дет, вот это детская шутки про маму, это очень детская. Это только школьники так шутят. Это только про твою, мать. Ну понятное дело, что вы школьник, ну понятное дело, вы же не взрослый молодой человек, вы же не пытаетесь вести конструктивный диалог. Вы пытаетесь только <coughs> унижать там-то и дело, что это характерно для каждого россиянина, который да, называет себя русским, и которых русских не существует как нация. Существует как этнос. Но вы за этносом наверняка не русский, и вы даже наверняка не знаете смысл вашего флага. Супер гибло, закройте флаг фашиста, говорю. А что такое? Да. Ну, у вас вообще власовский флаг, который был за нацистскую Германию тоже. Брат, объяснить символ петровского триколора, да? Ну, скажите, каждый цвет что обозначает? Ну, Белый цвет цвет чистоты и свободы. И свободы. Второй цвет цвет Б богородицы символ веры. И красный цвет это цвет крови, пролитой за Отечество. Понял. Урон. Хорошо, допустим. Ты объясни цвета своего нацистского флага. Нацистский флаг который... совершенно другой выглядит. Этот флаг еще упоминается у войска Запорожского. А, да, флаг. Вот это флаг бандер Нет, этот флаг Бандера. как раз упоминается с времен, времен казачества, которое казаки, кстати говоря, можете посмотреть на картину Илья Репина, который демонстрирует там два вида флага. Как и желто-синий, как и красно-черный. Вы можете это спокойно увидеть. Оттуда начнется история этого флага. Только этот да. флаг использовали УПА, в которых был предводитель Роман Шухевич, а Бандера был... Как раз в организации украинских националистов. И тем более Бандера даже ничего не сделал особо такого, чтобы быть врагом для всех. Его и не признали как нациста. Его О, признают вот как человек. националиста, до сих пор. А кто признал-то? Давай, где? Ну, найдите мне, пожалуйста. Давай, давай, ну, первое, что вы мне показали, это даже это даже не времена казачества. Илья Репин, войска э, казаки пишут э, лист турецкому султану. Давай. давай, где? Казаки, давай. Ну, казаки. Илья Репин, можете спокойно открыть. Илья Репин, Каз... пи... казаки пишут лист турецкому султану. Давай, ага, сейчас найдем. Ну вот, давай, пишут. Запорожье, это картина. Ой. Вот пишут турецкому султану, это та картина. Где тут УПА? А вот украинский флаг вижу, а это какой? Где камера это Давай, не где? УПА, Это как раз флаг э, людей, ко а что? которые. Бо... Вот, кстати говоря, там четко видно. Даже где? вот. Пожалуйста, даже я вам продемонстрирую. Ну, справа Бандеровский флаг, слева флаг. Ну, это бандеровский. не Бандеровский. Бандера жил за времен казаков куда позже, чем показан флаг. Флаг, берет историю, куда раньше. Просто наш угу. флаг берет еще, еще со времен, э, когда было королевство русское. Ну, вот королевство твое, русское, вот. Ну, русский что такое? Это имперский флаг. И то он взят, из, насколько я знаю, с ä, прусского королевства. Ну. И ваш а флаг первоначально там? был взят, который красно-белок-сине-красный. Он взят вообще даже с Нидерландов. Нет, нет, нет. Красный, нет. Синий, красный, красный, белый, Чиндюбль, синий, нет. красный, это Петровский Кан... Кони... который был уч... Правильно. Взеланды? Но, но Взеланды. до Петра Первого, когда начинался создаваться флот, нужен был флаг. Ну, ну, как бачите, ну, спокойная разговор. Только детские забанки. И все. А миф про Бандеру? Ну, конечно, что... Як це і йде постійно. Бандера він не був у складі УПА, тому що це Українська повстанська армія, яку створив Роман Шухевич. Але насправді прапор цього кольору, який ви бачите, да він вважається провокаційним для росіян, але знову ж таки, провокація тут полягає в тому, що вони на емоції одразу вийдуть. Коли вместо того, чтобы просто спросить, ну, звичайно, что вы бачите, как. Тому, это и далее будет идти. День добрый. Привет. Как ваше дело? У меня прекрасно. Прекрасно живу. Это вы в Финляндии или где вы находитесь? А, просто флаг как бы я немножко путаю. Или Финляндии, или, или какой-то другой скандинавской страны. Это финский. Ну... Могу тебе рассказать обозначение флага, если ты хочешь знать. Честно, я не особо этим говорю желанием. О. Просто я знаю, что под похожий флаг есть как у Норвегии. просто как Норвегии. у каждой страны скандинавской есть обозначение ее флагов. Это И у каждой страны есть ну, так я имею в виду, что мы, чтобы различать, допустим, чтобы понимать, допустим, какая это сторона, нужно знать их обозначение. Ну ладно, как бы, не хочешь, но интересно, не хорошо. Благодарю. Вот. А О чем пообщаемся? Задавай какую-нибудь тему. Я вообще общаюсь по этим истории. Ну, давай какую-нибудь историю у вас, Может, у вас есть какие-то вопросы? Ушло. На любую тему можно тебе обратиться говорю Ты сразу, как? если я что-то не знаю, я говорю сразу, я не знаю. <къех> Мне интересно, как бы появление финского государства. Ну, финское государство я не, я не разговариваю, потому что я общаюсь на тему по большей части. Если делать уточнение уже, то только на тему по истории Украины и России. Mm -hmm. Ясно. Ну, вас, наверняка, это будет не интересовать, поэтому. Я не знаю. Mm -hmm. Не, у меня, видишь, как к украинцам такой, как бы, если вопрос. Я больше общаюсь про свободу с украинцами. Когда границы откроют у вас? После того, как закончится война. Так а если он не хочет воевать за страну? Кто он? Допустим, гражданин Украины. Дело каждого. Ну так а почему его нельзя выпустить? Потому что сейчас идет военное положение. Так а если он не хочет воевать наверное, за эту страну? Дело каждого. Это понятно. Но он что, собственность? А причем это собственность. Но если он не хочет воевать, и его не выпускают из страны, значит, ему кто-то не разрешает. Смотрите, это делать. Есть такое понятие, как военное положение, в котором гражданин, такие как я, молодого возраста, мне, конечно, не 25, но у нас мобилизационный возраст 25, насколько я знаю, до 50 или до 60 лет. Ну, по-моему, больше до 50, потому что 60 лет, ну, это куда уже, это никуда не возьмешь. Такие, молод... такие люди, они. Должны защищать э, Украину. Никто ничего не должен, никому. Никто это, не брал. Это, в долг только ваш, это только ваше субъективное мнение. Э, по факту сейчас идет э, мобилизация. Понятное дело, что, кажд, что каждый допопоряд, ну, порядочный гражданин должен защищать. Но опять-таки, это уже дело каждого. Мне 23 года, я уже в военкомате был. Меня не берут только потому, что я не того мобилизационного возраста. Не, вопрос именно в том, что должен или не должен, да. То есть, как бы, если человек не что не ну, Понятное дело, что каждый Он собственность. Я говорю, что о, ты, ты в государстве собственность. Это если не это не, собственность. Если это не собственность, то почему ты должен? Потому что это дело каждого гражданина, Но когда дело идет война, Но он он идет, хочет, война, например, он когда идет война, человек должен защищать границы своей. страны. война идет в какой стороне? Сейчас идет война в, в Украине, с потому стороны, что да, напала, стороны, правильно? Потому, что напала Российская Федерация Хорошо, а начала аннексировать территории. Понятно. Понятное дело, что Украине ни с чего не остается делать, как открывать военное положение. Приходится закрывать границы. И понятное дело, что люди, которые начинают как-то убегать или же скрываться правильно. от информации, понятное дело, Очень таких в, в первую очередь ловят. Но, но. Есть, но есть и те, кто по собственному желанию. И тут тужить. Пускай идут. У меня отец сначала долго, сначала отец тоже скрывался, потому что он боялся. Но он потом решил перебороть свой страх, и он сейчас на на войне. Поэтому я его прекрат, прекрасно понимаю. Я же, нет, я же тебе не это, мы же не об этом говорим. Ну вы же говорите, что по поводу, что собственность. Собственность Держи, это что кто? Собственность это тот, кто защищает допустим, свое государство. Воевать. Или тот, кто лезет чужой контрольную Когда чужое была война в Финляндии, да, вот, короче, когда Советский Мы сейчас говорим не о Финляндии, а о Смотри, а а что, а закон отношения. не поменялся. Закон не поменялся, допустим, с тех времен, сейчас. Конституция осталась прежняя. Скажите, пожалуйста, любой человек, сейчас война, положение, военное положение в стране... Военное положение заключается в том, что каждый гражданин который является того мобилизационного возраста, который есть, он не должен выезжать за границу. Все понятное дело, если у него есть какая-то отсрочка. Если у него есть отсрочка. Например, как священники, учителя, например, тех, кто еще, насколько я знаю, имеют дело с информационным полем. И понятное дело, депутаты. Это люди, которые имеют... Ту отсрочку. И понятное дело, что если человек не имеет эту отсрочку, он должен явиться, как пропорядочный гражданин в ТЦК для обновления данных, которые у нас сейчас идет. И если он добропорядочно не появляется и не, и не делать ничего хорошего, то понятное дело, что его и будут искать, его будут вылавливать. И понятное дело, что такие случаи есть. И понятное дело, что люди, которые говорят, что не хотят воевать и скрываться специально от ВЦК, это уже люди, которым рим, просто страшно просто было появиться и что-то начинать делать. Я ж продолжаю, я ж отвечаю на ваш вопрос, я ж отвечаю на ваш вопрос. Если вы мне тоже выключили звук, пожалуйста, я могу уйти. Потому что... Тому что... Когда начинается такая манипуляция с приводу Чоловік етасобність насчата, це вже маніпуляція фактів. І тому я вже вимикаю звук і починаю пояснювати, в чому тут полягає сенс. Якщо людина вже вимикає звук і не хоче далі чути, я не буду далі розповідати. Але я вам поясню так. Якщо людина. Я не, я не хочу когось там образити. Так, да, є ті, хто не хочуть. Мені 23 роки. Я ні. Я, ну, звичайно я не підходжу. Звичайно, я був у військомату. Звичайно, я оновив свої дані. Звичайно, я такий же, як і інші попорядні люди, які приходять, як, яким потрібно це робити. Вони розуміють, що це треба. І звичайно, що і у нас і є випадки якісь. Не дуже добропорядочних ТЦК, але знову ж таки, у нас не так критично, як це виходить у Російській Федерації. І ця людина напевно боїться сама війни з Росією, переїхала в Фінляндію, і вона приховується, бо він схоже розуміє, що якщо в Росії його впіймають, то звичайно, його відправлять до нас в Україну згинути. І це його проблема. Він каже за якусь власність, коли він сам тікає. І тому це проблема полягає не в одній країні. Це в більшості може бути усюди. Але знову ж таки, все залежить від самої людини, що вона буде приймати. Або дійсно бути добропорядним, або ховатись і казати, мене це не стосується. Якщо мені в 25 прийде повістка, я, звичайно, піду. Але я не знаю, чи продовжиться війна, чи ні, це вже буде час. Питання часу. Тому, будь ласка, розумійте саме ставлення до тих, хто вже воює. І тим, хто ховається, і не хоче. Тому я вважаю, що людина, яка ховається, а це по більшій частині я б, напевно, казав би, що ТЦК і ховаються в першу чергу, вони, звичайно ж, не хочуть іти, бо їм страшно. І я знаю, що зараз монологший який момент, але, як бачите, так воно і є. Усе за міжнародне право. Усе по Конституції. Військовий стан є, військовий стан є. Якщо людина тікає, потім її будуть проблеми. Тому я вам нічого не, не сказав. Тому, будь ласка. И вам здравствуйте. Здравствуйте. Ну. Что, ну? Продолжайте. Что-то я вас в ступор вел. Как-то, не знаю, Нет, быстро, я больше, ну, видимо, вы в ступор впали. Нет, я слушаю. Украинцев же нужно слушать. Это у вас какая-то странная мысль. Да никакой странной мысли. Здесь украинцы заходят выговориться. Когда им что-то начинаешь парировать, там и они не слушают, они посылают и уходят. Поэтому не, ну я, я вас, по просто захожу видел. сюда и слушаю. А я вас, по-моему, где-то видел. Где? А, по-моему, вы с Вокс Веритатис разговаривали, или с историком из Харькова, по-моему, разговаривали, или с Краянином. Я не помню, откуда я вас вижу. Ну, не знаю, особо Я блогеров, просто помню, что я вас и видел и в пар. кадре. Вы там э, хорошо, угу. вы там пытались как-то хорошо, мани... ну, и парировать, и говорить какие-то свои факты. Но, ну, опять-таки, вы же должны понимать, что если вы живете в России, то, понятное дело, что есть факты, которые могут куда больше дать, чем то, что вы можете просто своими предположениями сделать. Не понял сейчас. Смотрите, по большей части, э вы говорите, что украинцам надо просто выговориться. Как вы думаете, почему? Не знаю, слушайте, генетически вы так устроены, мне кажется. Когда кажется, в церковь надо пойти покреститься. Да в церковь, господи, никогда, кажется, ходят туда, по другим моментам ходят. Причем тут кажется и церковь. Что за глупо? Ну это, выражение? Ну это ж пословица, вы сами наверняка знаете. Ну это не пословица, это идиотское выражение обыкновенное. Еще. Ваше право. Что мое право? Право как так думать? думать? А, все, так договаривать. Фразу до конца я же не могу с за вами все время договаривать. Ну, я думаю, вы уже подловите. Ну ладно. Просто из-за того, что ваше государство напало на наше государство. А люди, которые потеря... потеряли дом, семью. Понятное дело, что они будут все вам высказывать. Угу. Жаловаться. Они не жалуются, они просто всю свою негативную эмоцию, которую они получили от агрессии, они выплескивают на ват как на граждан, угу. которые и считаются по конституции как источник власти, и угу. которые с молчаливого согласия продолжаются это военные, военные действия. Ну, с молчаливого они... согласия я прям, я прям прошу, не чтобы вы это ничего. продолжалось. Не я лично, мои знакомые, большинство могу с уверенностью сказать. Это не молчаливое согласие, это наоборот, просьба народа. И если вот, не дай бог, сейчас этот конфликт заморозят на вот этом вот этапе, ну это меня не устроит. Абсолютно. Вы что? Какое молчаливое согласие? Почему вас это мостроит? Наоборот, активная моя позиция. Почему вас это не устроит? Ну, есть масса причин. И я не хочу. Наоборот, Я бы с удовольствием сейчас, все э... вот это бы провернул в 2014 году. Чтоб не дать Украине там вооружиться настолько. Сейчас в вашей власти невыгодно продолжать это воен... военное действие, потому что ресурсы, Откуда они вы? иссякают. Откуда вы, молодой человек с Украины, знаете, что выгодно в нашей власти, что невыгодно? Смотрите. Я да, по... живу уже 43 года в этой стране и уже мало-мальски все-таки повзрослее кое-что в голове есть. И то я не могу до сих пор раскусить плана. Вы И уже всех задали вот вопрос. этих, Вы знаете, манипуляции, которые правительство Ну да. Смотрите, откуда я могу знать? По угу. планам ваш, вашего Министерства обороны, вашего президента, по приказу с 24 февраля 2022, когда они нападали на Украину, у них был план захватить был Киев за три дня, а всю Украину почти что за неделю это вы сейчас меня перебиваете И вы говорите, что, что вас никто не слушает Вы сейчас сами перебиваете Вы сейчас сами перебиваете Вы сейчас сами перебиваете И не слушаете ответ Вы сейчас сами перебиваете И не слушаете ответ оппонента И вы жалуетесь, почему люди не хотят вас слушать Потому что вы задали вопрос Я начинаю отвечать Вы перебиваете и не даете высказать Видите, в чем разница? Вы задали вопрос, я начинаю отвечать. Вы начинаете уже мне свои 5 копеек вставлять. В этом проблема. И по плану вашего Министерства обороны и вашего президента было захватить Украину. Но Киев за три дня было захватить. И всю Украину почти что за неделю. Вот куда вы сейчас перебиваете? Видите? Бачите? Звучайная манипуляция. Мы начнем, кто не хочет слухать. Лише ті, ті, хто хочуть там вис, висловитись. Є питання, почали відповідати. Не хочете слухати, вимикайте або переключаєтесь далі, або кажете: стоп. Дозвольте, я ще додам. Я, як е за освітою журналіст, я зізнаюсь чесно, ця маніпуляція вона вже не перший раз, яка проходить. Звичайно, що коли почалась війна, ми, у нас була практика якраз е, цими маніпуляціями. Якщо раніше у е, мене є старі відео, де я був куди більш емоційний, то зараз я вже розумію, що емоції вони не потрібні. Бо на емоціях якраз і вигорають. Тому на таких моментах, коли починають казати, мене ніхто не хоче слухати, я чисто слушую монолог. Будь ласка, є питання, я відповідаю. Є питання, іде відповідь. Якщо ти хочеш щось додати, покажи ось так стоп. Скажи, а можна, а можна я добавлю. І, будь ласка, додай. Або дозвольте, я, я закінчу свої, свою відповідь, і додасте. Ось ця маніпуляція Росії і полягає в тому, що вони. Намагаються ставити свої 5 копійок, коли йде вже відповідь на питання. І це вже немає не ніякого дискусу. Тому бачите, наскільки росіяни погано ставляться до цього всього? Вони намагаються тебе, тебе зманіпулювати. І те, що я отримую хейти. До речі, поки є час, я відповів на питання. Uh, до речі, най, найчастіше, що найсмішніше, що мені було цікаво почитати. Uh, Росія побідіть, даже не сумнівайся. Потім лучший президент міра. Ну ляпнув ти. Ну що тут ти скажеш? Любиш ти ляпати? Як насередись під, під ялинку, так і потім буде смердіти. Ну що поробиш? Uh, це, до речі, було місяць тому, тому, тому я писав диплом. Я захистився, тому я, як вчитель історії, вже дипломований. Далі питання. Чого ви, наслідники, довго не виплачували, а виплатила Росія? Сидіш, умник, Україна і історія уже всім смі... смішно. Сказочки в Марікопаті. Моя родна уз. Дивіться, в чому у вас є вже маніпуляція? Маніпуляція полягає в тому, що. Ми виплатили Росії усі країни, які були, усі республіки, які були а, в Радянському Союзі, вони виплачували теж а, кредити за Радянський Союз. Проте кожен був а, наступником якраз тої держави, яка була до Радянсь... і в Радянському Союзі, і до Радянського Союзу. Ми, як Права радянської України Української Народної Республіки, як радянської України, ми виплатили радянському союзу, який розпався у грудні в місяці 91-го року. свої борги Росія е, теж виплачувала. Але те, що ми не могли б залишити, наприклад, навіть ту ядерку, яка у нас була, і ми були на третьому місці по, ядер... по ядерним державам. Ми б не змогли там тримати цю ядерку дуже довго. Бо е, треба мати е, постійні кадри, які будуть е, займатися е, ядерною зброєю. І, звичайно, що е, її е, зберігання це не, дорого, це не дешеве задоволення, це дуже дороге обладнання. Тому саме так. І е, виявляється, що ми виплатили вам ще ядеркою. Ми вам віддали за бутапештським меморандумом, за програмою, щоб позбутись е, від ядерної зброї. Коли це зробила лише одна Україна, це зробила, бо інші країни, як, у яких і навіть і не було ядерки, звичайно ж, вони і не мали інші ядерні держави чомусь не позбулись. І навіть ваша Росія, яка теж підписала цей бутапештський меморандум, як і США, і Великобританія, звичайно, що теж до них питання. Але знову ж таки, для США потрібен був ворог. Бо після Радянського Союзу, коли він розпався, звичайно, а кого ж зробити ворогом? І, звичайно ж, потрібно знайти е, ідеологію. за ідеологією. І звичайно ж, що Російська Федерація, яка вже стала, вона, вона була як е, ворогом з я, ядерна держава. Тому і зараз і досі конфлікт між ідеологією США і ідеологією. Хотів сказати Радянського Союзу Російської Федерації. Тому, на жаль, те, що ви маніпулюєте таким фактом, це лише показує вашу недоброчесність і навіть неосмислення того, що усі колишні країни Радянського Союзу вони виплатили ці кредити, і в основному ці кредити йшли до Російської Федерації. А хіба роз... І в мене до вас зустрічне питання. А, Рос... а Російська Федерація вона виплатила усім колишнім громадянам Радянського Союзу усі кошти, які вони зберігали в зберігальних, кас... зберігальних сейфах або як-то зберігательних касах. Там же ж кожному по мільйон можна було отримати. Чому вона це не зробила? Це питання до вас. І це я вам пропоную замислитись. Чому ваша країна, якщо вона така могутня, вона не може собі дозволити те, що може дозволити собі США? Ось яке питання. Е, і останнє питання, на яке я б хотів відповісти. Е, я не знаю, Андрій Соловйов? якийсь. «Да, Ти недавно так, так работав в Росії. Давно ти, ти такою умний стало говорить на українському. Українська мова, моя рідна мова. Але я, через те, що, що живу в суспільстві в то, тій спільноті, яка розмовляє більше російською мовою, звичайно ж, що в суспільстві я буду розмовляти російською. Вдома я можу розмовляти як російською, так і українською мовою. Тому, на жаль, для вас тут питання так іще й таке з приводу був, що типу, недавно я був в Росії. Насамперед я й не бував там. Я знаю, як ставляться люди, які живуть в Москві, як вони ставляться до, до людей. І навіть бачучи кадри інших національностей, які приїжджають в Москву, або в європейську частину для якраз, щоб знайти кращу роботу, бо у них мало що одних вкладається. І, і саме ставлення, «понаєхавши» – ось це питання до вас. Бо, на жаль, зараз в Російській Федерації Москва має велику кількість підприємств, і вона ставить усюди, і вона сама себе б не прокормила. І тому вона і намагається досі зберегти ту якраз е, е, систему, що. Щоб. Усі республіки, які у неї є, щоб вона її зберегла зберегла свій контроль. І в цьому є проблема теж Російської Федерації, якій є централізована влада, в якій усі республіки, чомусь, усі кошти республік мають іти на столицю. Ось в чому питання. І це питання до вас.